Росіяни вдарили по шахті на Дніпропетровщині, відомо, що на той момент там перебувало близько 200 осіб. Пишуть, що ніхто не постраждав, але тим не менше, це вже не перший випадок. Ну тобто однозначно, з початком опалювального сезону, так як іде, росіяни б'ють не тільки по об'єктам енергетичним, а зокрема і по тим, і по газопередачі, чи можна говорити, що найближчим часом вони тоді ще більше посилять ось ці атаки. Конечно, однозначно, у них одна из основных задач принудить украинское общество, украинскую армию к капитуляции. Или, по крайней мере, когда начнет э, та, так называемая украинская и неукраинская власть капитулировать, чтобы украинское общество, украинская армия не мешала этой капитуляции. То есть остановка боевых действий, э, сдача наших э, территорий, которые сейчас в оккупации навсегда под оккупацию, ну и так далее и тому подобное. То есть это давление однозначно будет, и Путин его будет усиливать основная задача, еще раз повторюсь, принудить украинское общество принять капитуляцию, которую сейчас проталкивают нам все, включая и наших офисных бары, всю эту зеленую мешку, которая рассказывает о том, что остановка боевых действий с взятием обязательств на себя военным путем их не возвращает. Это великая победа. Ну, мы уже миллиарды раз об этом говорили. Это, это тема Абрамовича Беннета, которая сейчас подхвачена Виткофом Кушнером, и проталкиваются в том числе и через Белый дом. Ничего нового, не пролезет это все, это понятно. Но россияне будут однозначно давить. Как от этого закрыться? Единственным механизмом ⁇ давить в ответ. То есть зеркальные удары по российской энергетике, по российской экономике, по центрам принятия решений по Москве. Но для этого нужны ракеты. Причем баллистические. Чтобы надавить на Москву, надо либо много. Очень много крылатых ракет и дронов, чтобы можно было продавить и фронтальную ПВО, и объектовую в Москве. Либо э, несколько десятков баллистических ракет. Чего нет ни первого, ни второго. Роман Григорович. ну, тогда выходит, что томагавки в Украине не бачите, враховывая, что остальные заявы Трампа, что он сказал, что они им необходимы, и акцентуя вагу на дипломатии? Ну, э, это сейчас заявление Трампа. Почему он сейчас так говорит? Потому что у него сейчас опять сложилось э, хорошее доверительное отношение с Путиным. Скорее всего, Путин согласился на какую-то из пост Камасутры, на которую он не согласился в... тогда на Аляске. Вот они разбежались, это сладкая парочка. А потом Путин позвонил и сказал: Ну, согласен, ладно, давай там 649-ю испробую. И вот они опять у них опять любовь на данный момент. Потому там магавки нужны были, чтобы Путин ему позвонил. Называется согласился на позу 649-ю Камасутру. Вот примерно так это выглядит. Уже не буду раскладывать по, по полочкам для понимания процесса. То есть сейчас тамагавки, как это говорится, на паузе. То, что за них опять могут вспомнить, могут. Сейчас после того, как они испробуют 649-ю позу, у них на очередь будет стоять 640-я поза, да? на которую опять Путин не будет согласен. Тогда опять вспомнят про тамагавки. То есть тамагавки это такая дубина который Трамп пытается принудить Путина к одной или другой позиции ну Это имеется в виду как какой-то проблеме, которую на данный момент надо решить для того же Трампа или Витков и Кушнира. Вот у них Ближний Восток опять загорелся, значит опять им нужно, нужен Путин опять решать там какие-то вопросы на Ближнем Востоке, потому что у израильтян опять начала подгорать. То есть этот процесс, он, он немножко от Украины в стороне, он дистанцирован, но с помощью Украины он решается. То есть Украина в этом смысле тоже как дубинка. А вот дадим томагавки Украине, сами-то они, они же не могут отстрелить томагавками по России. А мы можем. Потому у них вот такой механизм. Вот дадим украинцам томагавки, они по, по, вам отстреляются. И, или делайте то-то, то-то, то-то и то-то. Не мешайте нам там, допустим, дожигать ту же газку. Ну, вот примерно так это может выглядеть, хотя это может быть вопросы, связанные там с экономикой по Арктике или еще где-нибудь на Ближнем Востоке. То есть это, это уже закрытая информация, она там внутри, внутри между ними циркулирует. А мы в этом смысле, как вот Ванька встанька. То есть надо что-то рать встали, не надо уже раз сели, называется. Вот в таком, в таком режиме сейчас нас дергают. Они уже достали всех эти геополитики, так называемые, Хотя в основном там израильского происхождения. Мы же все прекрасно знаем, я уже говорил по поводу всех этих кушниров, витков и всяких остальных товарищей. То есть американцев израильских. То есть только-только так. То есть надо просто понимать, что это не совсем нас касается. Потому домогавки, опять может тема тамагавка быть поднята, вплоть до нам их передачи. Возможность такая есть, да, конечно, есть, только она связана, еще раз повторюсь, не с украинскими э -э, запросами, абсолютно никак. Она связана с решением проблем с помощью Путина, с решением проблем с Китаем, с Индией, с Ближним Востоком, с Арктикой, с чем попало. Э -э, потому как на них рассчитывать? Да на них не надо обращать внимания. Мы как-то сами говорили, кстати, наши э -э, слушатели, которые э -э, за нами следят в этом смысле, и мы их э -э, приспокаиваем, что потом не разочаровываться, давайте не будем очаровываться. То есть, возможность есть, есть, будет или нет, так как рак на, на вербу свистит. По-другому, по, по особенно по Трампу, не, никак нельзя спрогнозировать. Тут, в этом смысле, чтобы не быть зацикленным на томагавках, оптимально, конечно, иметь свои томагавки. А что такое томагавка в конце концов, да, это простейшая ракета. Простейшая, ей полсотни лет. На базе этой ракеты мы же и Украина, кстати, в том числе, производили еще в Советском Союзе в свое время ракеты Х-55. Вот посмотрите на ракету Томагавка, на ракету Х-55. Вот по полсотни, одна дедушка, другая бабушка называется, да? Вот Томагавки и Х-55. То есть это примерно одинаковые ракеты. И их производить, да, это, это вообще не проблема. Уровень допустим, да, после той же Тримбиты, с которой сейчас носятся Firepoint, эти огненные понты, да, это еще проще Х-55. Потому для нас крылатая ракета – это не проблема. Ее можно было 300 раз уже произвести. Седьмой год эта вся эта зеленая мешпуха сидит у власти, а и специально ее не производят. Я, ж, я, я не думаю, что ну, такие, такую ракету можно уже три раза было. Полтора года эту ракету разработать и произвести. Полгода разработки, год выхода на промышленное производство, уже на серьезные системные поставки. Ну а до сих пор не произвели, значит, они этого не хотят. Или не хотят, или не могут. Что может быть одно и то же. Руки и задницы растут, но это тоже понятно. Хотя вы вот, не хотите из-за того, чтобы ее не использовать в конце концов, потому что она, ее можно эффективно использовать по двум точкам сейчас, по Крыму и по Новороссии. Ну вот любые э, такого рода ракеты и томагавки в том числе. Вы думаете, что томагавка это как-то панацея? Та да, это ракета, которую сбивать можно на раз, два, три истребителя. Если самолет ее истребитель увидел эту ракету, то все, ей уже не жить. Ну, я вам как истребитель говорю, вообще не проблема. Единственное, что она может спрятаться на предельно малых высотах, от зенита ракетных комплексов. Но если истребитель ее увидел, то это на ней крест стоит. Да хоть сколько их там будет. В конце концов, пара истребителей, звено истребителей выходит, отминусовывает эти тамогавки на раз, два, три. То есть не проблема абсолютно для россиян там, где есть ПВО, то есть там, где эти истребители летают. Поэтому для нас важно иметь свою, свою, свою крылатую ракету, но только четко понимать, ею можно пользоваться только со стороны моря. Почему? Потому что на предельно малой высоте, стелясь, у, э, допустим, у кромки воды, можно, в принципе, выйти на Крым или выйти на, в, на Новороссийский и навести там шухера. Довольно-таки хорошего. Вот только так ее можно использовать. Реально нам нужна, нужна ракетная программа баллистическая. Опять же, седьмой год сидят у власти, эти э, недошмыгалевские э, зеленые э, барыхи. и они уже седьмой год сидя, э, ракету баллистическую, ту, которую мы произвели там не, несколько лет назад и продали саудитам, они не могут ее повторить. Опять же, руки откуда растут? Либо, мы как-то говорили с вами, это либо по недомыслию, либо спу, по скудоумию, либо по злому умыслу. Это уже следующая власть, следующая контрразведка будет разбираться, почему у нас до сих пор нет болезни. А розраховувати на Петріоти чи може Україна, тому що керівництво держави у Сполучених Штатах Америки проговорювало контракт на 25 систем Петріот, Такий запад від наших сил протиповітряної оборони, що правда, якби це на кілька років, і проблема в тому, що там є черга, але ж питання ще і в ракетах до петріотів. Тобто, це перспективи якого часу, на ваш погляд, тоді для нас. Ну, там вопросов очень много. И, э, вопросы, связанные с обучением персонала. Один Патриот обслуживает 90 человек. Ну, это серьезные э, людские ресурсы, причем это профессионалы должны быть. Это, это бусифицированными вы Патриот не снабдите. Ну, то есть это угробите станцию она работать не будет, имеется в виду комплекс как таковой и в полном объеме. Потому что здесь надо профи, а это, это их еще поискать на, на, на 25 систем. Возможности есть, да, конечно, есть. Они есть, эти патриоты, они есть в Штатах, от них некоторые уже отказываются. Почему? Потому что переходят на лучшие системы вооружения, тот же Израиль. 8 патриотов отминусовали, поставили ХЕЦ-3, РУ-3 или как они там, это одно и то же, Стрела-3 называется, разворачивают тады, то есть э, тем же американцам на данный момент патриоты в Америке абсолютно не нужны. Против кого они там будут защищаться? Ну, против мексиканцев или против канадцев? Против кого? Они просто не нужны. Дальность работы патриота там 150 километров по аэроцелям и 40 или там 30-40-50 километров по баллистическим целям. Это что, картели мексиканские будут туда кокс забрасывать, что ли, по баллистической траектории. Ну, есть вещи, которые, допустим, они точно им не нужны. Потому, в принципе, американцы могли бы нам передать определенное количество тех же патриотов, но они этого не делают. Почему? По той же самой причине, почему у нас нет баллистических ракет. Потому что этот патриот, в конце концов, можно использовать как оружие против российской авиации. вспоминаете, когда патриот, первые патриоты зашли. Однако один, одна установка, это не Патриот, одна установка положила пять российских бортов. Тогда, когда они в клинцах их положили. Ну, молодцы, красавцы, вышли в режиме стрельба, стрельба на скидку так называемая, это ракетная засада. Минуснули Су-30, Су-34, Су Су-35 и три Ми-8 над клинцами положили. Один Патриот, одна, вернее, одна пусковая установка Патриотов минусовал. То есть представьте, если эти будет 25 патриотов, каждый там по 8 пусковых установок, э, и вывести их, допустим, в режиме блуждающего патриота на линию полосоприкоставения. У россиян авиации не останется, вот поэтому нам их и не дают. Потому что прекрасно понимают, что наши умельцы и э, их э, будут использовать конкретно по назначению по уничтожению российской авиации над российской территорией. Э, опять же, чем можно перекрыться против баллистики? Только своей баллистикой. То есть удары по Москве баллистическими ракетами успокоят россиян, перестанут не бить по нам баллистикой. То только так, то есть вариантов других нет. Ну а за российскими самолетами надо другие механизмы уже гоняться, теми же метеорами. Но это надо разбираться с европейцами, те же грипены получать, ракеты патриот, не патриот, ракеты метеор 200 км в дальности. Как-то валить российские самолеты, по-другому никак.